Всем привет! Сегодня обзор гайд на ПВЕ машину физического урона. Снайпа с эффектом отскока Брахмини. Наверное, это самый надежный инструмент соло-дрочера для ПВЕ из физического урона. Очень быстро стартовать с данной пушкой на новых серверах, помогает встать на ноги, а в дальнейшем пинать кошмары соло. Либо поможет стать хорошим компаньоном в пачке, помогает в фарме, не сильно прихотлив к сборке, в общем плюсов предостаточно. Попадание активирует отскок с вероятностью 75%. Разбор механики отскока я уже проводил в видео про MP5 Kumaving, но здесь есть огромное отличие в том, что нет опции рикошета, и отскоки будут гулять как им по кайфу, а не возвращаться в основную цель. Необходим высокий показатель урона оружия для силы отскоков. Отскоки также могут критовать и поражать уязвимые места. Особенность этого оружия в том, что отскок активируется даже от окружения, но с падением урона. Это очень полезно, когда остается одна цель, вы будете все равно продолжать заливать вменяемый дэмэдж, потому что отскок будет активироваться от окружения. Самый оптимальный, на мой взгляд, билд это через критический урон. Мод в оружие буйство отскоков, сетап армора для любителей боли и страданий ради 5% крит шанса, 3 части приливов и 2 части волка, а также штаны с острым лезвием. Для любителей комфорта и прохождения кошмаров соло я рекомендую 4 части приливов и 1 часть волка. Четвертая часть приливов обеспечит выживание за счет щита 40% от очков здоровья с перезарядкой 8 секунд. Калибровка оружия на 2 шанса крита, моды шлем кураж лунный, маска точный отскок, достаем из коробок манибуса с усилением ключевых эффектов. Нас интересует усиление критического урона, либо усиление уязвимостей. Вверх ставим лунный мод с усилением крита и урона оружия. Для Брахмини было бы неплохо использовать мод лунный. Быстрое возвращение позволит при использовании хила восстановить патроны в магазине, потому что перезарядка Брахмини очень долгая. Но этот вопрос мы будем решать через мод в штанах. Поставив неистовую перезарядку, после убийства врага пополняется запас магазина на 2 пули и бафает урон оружия на 10%. Мод в ботинке, если играем на лоу хп, то это аврал. Если играем на full хп, то наступление под прикрытием, либо несмотря ни на что. Сборка гана. Опять же, нам нужно решать вопрос с долгой перезарядкой, поэтому ставим SR магазин для винтовки. Кто не знает, вот здесь его можно найти. Недалеко от дороги стоит каменный валун. Мы его взрываем гранатой и забираем свой обвес. Урон чисто физика, поэтому стоит компенсировать потерю урона с расстояния при помощи глушителя. Допган, снайпа бинго, либо пистолет дикий огонь. На снайпу ставим мод усиления уязвимостей и калибруем ее на шансы крита. Для пистолета я рекомендую распространение меток мод. При помощи пистолета можно раскидать метки на целую пачку мобов. Оружие ближнего боя. Для Брахмини мне нравится использовать топор для статуса боевой крепости. Также я ставлю перки мематики под это усиление. А либо можно использовать кукри с кубиком льда. В чем преимущество топора? Дает намного больше усиления урона оружия и требует от вас всего-то одно движение. Зажать кнопку ближнего боя. У меня, например, выставлен ближний бой на кнопку Q. И просто зажав Q, персонаж бьет топором землю. Из минусов, покинув зону боевой крепости, эффект, конечно, пропадет. Кубик льда и кукри дает урон 30% ко всем атакам оружия и шанс крита 15% на 10 секунд, не ограничивая вас в движениях. Перки миметики. Первая это антифаза, тактическая комбо, защита иной энергии, тактический прыжок, смертельная комбо, шквал отскоков и отмеченный удар. Если планируете использовать топор, то ставим перк на усиление боевой крепости. Если сильно гнать за топор, то можно скипнуть защиту иной энергии и взять перк твердая рука, которая даст еще 15% урона оружия и увеличит урон уязвимости на 25%. Для более простого контента можно обойтись без щитка от девиантов и поставить 2 перка на усиление боевой крепости. Выбор девианта без выбора. Тут один вариант, это одинокий волк и точка. Для выдачи топ ДПС советую все-таки брать профу повара ради этих 4 бафов. Самый лучший баф для Брахмини это раскрошившийся хлеб. Увеличит урон оружия на 25%. Также для выживаемости в кошмарах на лоу хп необычное тушеное мясо из оленины, чтобы бустануть урон эффектов яблочка и получить редакшн при низком значении очков здоровья. Для тех, у кого нет рецепта хлеба, а данный баф весьма полезен для любого гана с физическим уроном, рецепт находится в локации Rippleby, в восточной части карты, недалеко от монолита жадности. Залезаем на 2 этаж через контейнер и забираем рецепт, а после уже жарим булочки у себя дома. А на этом все. Я ставлю этому гану 9 боевых топоров из 9. Не забываем подписаться на канал и оформить капитальный лайк. До новых встреч и удачи!